Пацаны, девчонки, всем привет, да, я вот на своем стуле, да, ребят, кстати, у меня все пришло, вот я здоровенький тут уже перед вами сижу тут, вот так вот вам видосик намутил, да, и, ребят, это снова тестовый видос, типа, смотрите, я взял, вырезал все, что там бойфренд говорил, ну как все, я там взял какой-то кусочек песни Лемона Демона и обрезал прям полностью все, что говорит бойфренд, да, была одна фразочка. И когда он сказал за то, что было слишком длинное, но надеюсь, вы меня простите. И переходим к тестовому видео. Погнали! 3, 2, 1, go! Guess it's time you better plug in all your nightlight. What's out there past your darkened door? Does the ice floating up out of the shore? Yeah, man, I'm gonna eat your girlfriend, or maybe turn her into broad. Yeah, we can come up, stuff them up inside of my secret meat box. And you're gonna sit by so to kill your skin off. You'll meet your friend, it's all the heavy. И да, вы не ожидали, я пришел, да, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, пацаны. Кстати, да, ребят, я думаю уже завтра челлендж закончить, и не вздумайте мне писать в комментариях, сколько у меня там подписчиков. Я по истории с творческой студии YouTube захожу, и да, я не шучу, я не могу увидеть в творческой студии YouTube. Ну как, могу точнее, меня там вначале они обычно выдавались, я просто не боюсь, а просто поворачиваю вот так вот голову. Не знаю, слушайте вы сейчас меня или нет, и просто телефон перелистываю самый низ, а потом потихонечку поднимаюсь и как раз таки проверяю лайки, дизлайки и все остальное. Да, ребят, кстати, можете мне подсказать, как батю эти песни на Хайде пройти? Да, я не шучу. Я просто пришел каждого первую песню на Хайде, ну, кроме мамочки с папочкой. Они вдвоем какое-то мутят такое, то что нереально пройти. Ну, ладно, ребят, давайте, жду ваших комментов, ваших лайков. Не забывайте, либо 7, либо 8 лайков, и равно продолжение. Не набирайте, не будет продолжения. Кстати, до сих пор продолжение может выйти там, где Мистер Пи против Ниты Медведя. Да, ребят, стрелки я не смогу поставить. Это нереально просто вырезать их. Я стараюсь, вот честно. Извините меня, но я не могу. Я на телефоне монтирую. Либо я рукожоп. И все, пока, и до скорых встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик. Извините, мне все надо. Я хочу 500 подписчиков. Я не знаю сколько, возможно, там у вас уже 600. Но, пожалуйста, можно мне 500-ку? Если она, конечно, еще ее нету. Мозг взрывается.